Вітаю вас! Це програма Наголос. Ми продовжуємо підбивати підсумки року, що мінає, аналізувати його головні події, намагатися спрогнозувати, чого всім нам очікувати від року, що наближається. Саме за цими напрямками у найближчі 20 хвилин піде розмова з гостем програми. Сьогодні в нашій студії Георгій Зубко, кандидат юридичних наук, доцент Київського національного університету імені Шевченка. Вітаю вас! Давайте з цього і почнемо. Кілька слів про підсумки року. Яким він запам'ятається українцям? его главные поди, за вашей версией? Вы знаете, я бы назвал этот год годом надежд. Мы... Основные события, конечно же, это революция, достоинство, которое произошло в Киеве и в сознаниях людей, что очень важно. Это, к сожалению, военные действия на Востоке. И давайте будем честны, это война. Мы определили вектор на Европу, Что тоже является стратегически важным для каждого человека, мне кажется, в Украине. Совсем недавно мы лишились своего внеблокового статуса. Но не вся Украина погоджуется с этим. Безусловно. Это для початку розбрату? Вы знаете, изначально мы говорим, что мы не будем внеблоковым статусом. Потому что, к сожалению, мы увидели, что в сегодняшнем мире страна не может существовать автономно. от геополитических процессов. Мы должны определиться с тем, с каким-либо вектором. И тут давайте спросим у населения, если так, люди, безумовно. если люди скажут, что наш вектор это военный союз с Российской Федерацией или я не знаю с какими-либо другими объединениями так. или НАТО, тут, конечно, нужно спросить. Но мы не можем делать вид, что мы оторваны от геополитических процессов вот этого. Вы что с этого года влада стала ближе до народу? К сожалению, нет. К сожалению, мы стоим с одной стороны на пару в процессе надежд. Вот это то, что искренне, что так важно. Да, вот мы второй раз за последние 10 лет получили возможность изменить страну. И пока, к сожалению, мы этого не видим. То есть, к сожалению, действующие руководители страны. Там часто задают вопрос: готовы ли вы? Вот что такое третий Майдан? Вот возможен ли так, он? Идут так. протесты. Патовая абсолютно ситуация. С одной стороны, конечно, нельзя раскачивать лодку, которая и так очень неустойчива. С одной стороны. Но с другой стороны, власть погрузила все социальные проблемы на население, и при этом сохранены все теневые коррупционные схемы. Люди же это видят, люди все прекрасно да. понимают. Да. Люди готовы сотянуть пояса, и они уже согласились это сделать. А власть при этом сохранили... Всі схеми і всю корупцію в лучших проявленнях Віктора Федоровича Януковича Поэтому... ну, от саме тому сьогодні майже що тільки Лидачі не говорить про необхідність початку реформ в Україні. Ви також є прихильником цієї ідеї. На вашу подумку, які реформи слід впроваджувати найпершими вже сьогодні, вже завтра, вже через кілька днів? Прежде всього. Хотелось бы еще раз отметить, что сегодняшние руководители страны – это не просто очередной премьер-министр или очередной президент в Украине. Это люди, которые в условиях сегодняшней ситуации могут быть последним президентом Украины. Так. Если они не начнут делать базовые, понятные и уже с опозданием в десятилетия вещи и процессы. Реформы они не просто назрели, мы с ними опоздали в 20 лет. Если бы все это мы начали в 90-е годы, как это сделала Польша, как это сделала Прибал, Прибалтика, когда была крепкая экономика, когда это реально было относительно безболезненно, когда страна была готова, и кого-то доверие абсолютно, мы этого не сделали. Мы это не сделали в 2000-е годы, когда, как это сделала Грузия, и уже она тяжело прошла этот процесс. Сегодня это... Уже не стоит вопрос, нужно это или нет. Вопрос, если мы сделаем это сегодня, это будет легче, чем завтра. И поэтому это абсолютно необходимо. Какая галузь потребует реформирования в первую очередь? На мой взгляд, это как клубочек, который нужно потянуть сначала, и он начнет разматываться. Я бы начал, конечно же, с бюджетной сферы. То есть с того места, где формируется доходная и расходная часть. И есть примеры, ведь Украине намного легче чем многим другим странам. Потому что нам не нужно ничего придумывать. Нам нужно взять лучшее, что мир уже сделал, и применить это у себя в стране. А как же свой особистый шлях? Про какие так часто кажется в последнее время? Все верно. Не бывает копипейс. Ничего так. нельзя скопировать. Так. Нужно взять лучшее и адаптировать это у себя в стране. С учетом ментальности, с учетом религиозных убеждений, с учетом многих-многих процессов. Мы должны это адаптировать у себя в стране. Но, но депутаты задача... Верховной Рады, они намагаются принять на бюджет на наступный год как можно швидше. Числить поспешать в цьому, в этой справе? Я считаю, ни в коем случае. Тогда как? Неважно, будет ли принят бюджет 30 декабря так. или 20 января. Украина знает примеры, когда бюджет принимался глубоко весной и позже. Ну, тут 1 12, это, да. это так звано. Конечно. Так. Это неважно, это не повлияет на сегодня и сейчас. К бюджетному процессу нужно подойти очень скрупулезно. Это, это Следующий год будет тяжелым. Мы должны это признать. Надо подойти очень взвешенно. То у нас мы, есть это... основные две, два направления. Это Почему так поспешают? Чему так поспешают Не хочется думать плохо, так. Так, но ну у меня нет ответа. Целесообразности в этом нет абсолютно. Все то, экономисты Вы почали. Основные направления два. Это военная составляющая в стране идет война мы должны понимать что мы должны финансировать оборонно-промышленный комплекс и конечно же это социальная социальная сфера люди уже сегодня я помню там 90-е годы я был там школьником мальчиком и мама получала в школе там 30 долларов зарплаты. Да, это а это приблизительно, ну, это загнивающие африканские страны, да, когда зарплата измеряется 20-30 долларов. Да. Но ну, вот мы уже недалеко с учетом девальвации курсовых процессов и всего уже сегодня учитель зарабатывает там, 90 долларов. Поэтому очень важно уберечь это, стабилизировать. И, и С точки зрения ошибок, на мой взгляд, формирование бюджетного процесса сейчас это большая часть расходов в бюджете это выплаты по внешним обязательствам. Вот мы с одной так. стороны просим займы новые, так. а с другой стороны часть из этих средств мы направляем в погашение действующих процентов. Ну это на примере среднестатистической украинской семьи, к примеру, когда вот мы взяли кредит на авто. Так, и нам берем, нужно... берем, берем черговые кредит, И мы берем еще так, кредит так, для того, чтобы рассчитаться по процентам зараз, здесь. Но сейчас, судя за все Украина, и это нам постоянно повторяют, Украина уже не может жить без кредитов. Это не правда? Эм... От европейских денег не отказываются никакие страны и мировых, особенно если это дешевые деньги. Любой экономист скажет, что если займ предоставляется на нормальных условиях, им нужно пользоваться. Проблема не в этом. Проблема в том, что нам сегодня не займ нужен. Вот для того, чтобы не потерять машину или жилье залоговое, нужно сделать реструктуризацию долга, не привлекать новые кредиты и не делать этот ком больше и mm -hmm. больше. Украина имеет сегодня некий займ который проценты по которому мы платим ежегодно. Давайте попросим, если уж мы стоим э, с протянутой рукой там к международному валютному фонду или там Европейскому союзу, давайте попросим сделать реструктуризацию действующих долгов. Вот это мне кажется значительно важнее, чем привлечение новых средств по счетам которых нам все равно придется платить. Чи погодятся наши кредитуальники на такой крок? Ответа нет. Может быть и нет. Я не знаю. Я не являюсь участником Кто этих ма... переговоров. Кто, на вашу думку, мои брать участие в таких переговорах? Что э, до фаховцам, которые сегодня работают у власти? Безусловно, это банкиры, это экономисты, это люди, которые должны участвовать, ну, как минимум, с точки зрения, как советники. структур, Міністерство фінансів, прем'єр-міністра, переговори. Звісно, потрібно на професіоналів і спеціалістів. Звісно, це банківська асфальта. Серед реформ, які ви пропонуєте впровадити так званий відкритий бюджет, про що йде мова? І наскільки мені відомо, Київська влада спробувала вже намагалася це відтворити на практиці, але з цього фактично нічого не вийшло. программа open budget так называют ее в мире была принят, была принята декларация на глобальной ассамблее 116 участников более 80 стран мира подписали декларацию об открытости и прозрачности всех бюджетных процессов что это на самом деле это просто как и большинство реформ которые внедряются в мире что такое open budget вместо талмудов бюджета вот что такое вообще бюджет? Это некий да. документ так. финансовый, который состоит из двух базовых вещей. Первое – это доходная часть бюджета Безумовно. и расходная часть. Вот Open Budget предлагает, прежде всего, вывести это в электронную и, понятно, доступную каждому человеку ну, формат такой некий, в котором видно до копеек, откуда поступают эти средства и как они расходуются. Мне бы хотелось больше остановиться на доходной части бюджета, потому что основные манипуляции кроются именно в, в доходной части. Вот сейчас идет много дискуссий на тему Игорного бизнеса. Вот нам нужно его восстановить в Украине, так. легализировать, потому что это серьезные деньги в бюджет страны. Вот я как обыватель, вот я не знаю этих цифр. У меня нет никакого uh -huh. доступа, ни у меня, ни у вас. Так. Мы не понимаем, а действительно ли это добрые намерения премьер-министра и кабинета министров, или это лобби каких-то крупных игроков, о чем говорят оппоненты этого uh -huh. внедрения. Когда мы говорим в городе Киеве, ларьки, малые архитектурные формы, которые раздражают все население, они мешают жить, они на остановках, так давайте увидим, может быть они нам необходимы. Может быть, такая доходная Не составляющая 200 гривен на месяц. Вот тогда с каждого, общество может открыто сказать: мы готовы так. отказаться. Это немедленно так. нам необходимо. Или реклама, по примеру, город Гренобль во Франции полностью отказался от всей наружной рекламы. Чему? Посмотрели и решили, что доходная составляющая от рекламы является меньше, чем перспективы туристической привлекательности. Реклама мешает туристам. Mm -hmm. И люди посмотрели, есть общественное э, собрание, где они обсуждают эти процессы и, э, и приняли решение, реклама нам не нужна. То есть те поступления, которые мы могли бы получить от рекламы, они не являются принципиальными, и жители города готовы от этого отказаться, и это поддержал mm -hmm. мэр. Это я но это когда есть между владом, владой и громадянами Мы начали нашу программу с того, такого общения на сейчас нет. Вы понимаете, вопрос в том, что же прямого, прямого диалога, как у нас с вами, так. у населения ну, но и, быть и, не может. Наверное, не мая кривого. Есть формат. Так. Если мы видим: например, говорим теперь про расходную часть бюджета, где каждый человек может не только смотреть, но и участвовать в процессе расходной части, как и доходной части, когда люди сами участвуют, например, говорят: вот есть проблема с парковкой. И люди говорят, вот в этом месте мы можем сделать паркинг, и он будет приносить в городу, посчитали специалисты, профильные общественные организации, там, эксперты, посчитали, посмотрели, сказали, и они могут даже искать новые источники дохода бюджета. То есть вот вплоть даже до этого. Расходная часть, когда человек видит, сколько ему стоит содержать мэра города, какая зарплата милиционера, врача, сколько в целом стоит обеспечение администрации города. Когда как проходят государственные закупки? Ключевой вопрос, на котором, Газонного говорят, миллиарды гривен от местного до национального бюджета ежегодно теряет государство и каждый ее житель. И если человек видит, что э, вот где-то э, карета скорой помощи куплена, например, дороже, чем она стоит, то это сигнал не только для правоохранительных органов, но это и ставит под сомнение Всю політичну і державну кар'єру цього чиновника, от так це проходить в власне. Це, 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 це все як то кажуть, в ідеалі. Да. А що зараз можна вжити в Україні? Наприклад, з того ж досвіду грузинських реформ, от на вашу думку, який, який з напрямків можна було б застосувати тут, в Україні, вже зараз? Я підрезюмірую open budget, скажу вам, що з моменту, для того, щоб реализовать этот проект в городе Киеве нужно две вещи это команда специалистов IT технологий так. которые готовы на протяжении нескольких месяцев они должны поработать и адаптировать один из базовых нужно выбрать э, наиболее похожий по количеству по населению людей по статьям бюджета бюджеты в мире уже сформированы угу. и и начать адаптировать это в систему украинских реалий или, например, киевских реалий. И второе, это политическая воля не президента, не премьера, а мэра города Киева или главы администрации. Две вещи. И спустя три, от трех до шести месяцев, я уверен, что open budget может работать в Киеве. Ну, хотя бы в стартовом режиме. Вот всего-навсего, очень просто. Сейчас соответственно, мы сегодня... Взагалі, багато хто говорить про грузинський досвід реформування. От на вашу думку, що можна взяти з цього? От, що найперше? Чому Грузія? Чому Все так? Да. так. Ведь много є успішних європейських стран і недавно журналісти. Але найкорумповіша э, країна колишнього Радянського Союзу, це саме Грузія, якої так. Да. Тому саме цей досвід э, цікавий. Це один із моментів. Так. мы и в, своих, и в разработках своих мыслей и реформ, которые мы предлагаем правительству, почему Грузию, почему мы опираемся на Грузию? Прежде всего, у нас есть очень много схожих вещей, как бы, как бы многим не казалось, что это не так. Мы не прошли, как я говорил, свои реформы в 90-е годы. Грузия являлась одной из самых коррумпированных стран. Грузия проводила реформы в период военной оккупации, и Грузия это прошла относительно недавно. Вот э, недавно журналист с Громадского говорит, было бы здорово взять, э, к примеру, э, за модель Голландию, очень успешную европейскую страну. Но просто они прошли этот процесс несколько веков назад и yeah. уже немножко забыли о том, как это делать и уже живут новым поколением и новым измерением. Э, Грузия это свежо. Это то, что у них недавно было, они понимают, как практически это делать. Каждую сферу. Это правоохранительная сфера, она, она была одной из самых больших проблем в Грузии. Например, город Кутаиси, очень показательная история, один из самых коррумпированных и криминогенных регионов всего Советского Союза был. Самое большое количество воров в законе. Когда проводили соцопрос в школе у детей, у детей спрашивали, кем вы хотите стать? Ну, И дети пишут, 90% я хочу быть вором в законе. Вот такая была история в городе Кутаиси. Потому что они имеют деньги, дорогие машины, красивую жизнь. После э, реализации полицейской реформы в Грузии более 90% детей ответили, я хочу быть полицейским в том городе Кутаиси. Да, спустя 4 года. Что вот. можно вот такое в Украине? Я уверен абсолютно. Конечно. Я уверен, что это возможно, и это возможно еще проще. Когда Михаил Сакашвили говорит: ну, что вы не понимаете, Грузия маленькая страна. Мне вот он приводил один очень интересный пример, когда он говорит: мой сосед, ну, директор какого-то несуществующего комитета, никому не нужно, -то рога и копыта, там 50 человек работает, а он целый день сидит во дворе, играет в нарды, там, в шахматы, получает зарплату, его так. содержит государство. Конечно же, этот комитет был ликвидирован. 50% з міністерств було звільнено працівників. Якщо таке почати в Україні, то ну, можливо насправді нова революція, революція під гаслом повернемо роботу. Соціальний взрив, безусловно, буде. Ми повинні це розуміти. І той чоловік, який сьогодні готовий взяти на себе. И назвать себя реформатором, настоящим государственным реформатором, он должен понимать, что ему будет очень непросто. Другого пути, к сожалению, нет. Мы должны систему эту поломать в корне для того, чтобы, оставив сегодня без работы там, 100 тысяч человек, мы должны понимать, что мы думаем о миллионах других людей. А эти 100 тысяч ⁇ это люди. 100 тысяч ⁇ это люди, которым государство должно обеспечить новые сферы деятельности есть, как это в Грузии было, был некий э, экзаменационный центр, проходя который люди могли государство подсказывало человеку, какую сферу деятельности он может выбрать, оно давало предложение в бизнесе там, в образовательном процессе, в науке, ну то есть человек же живет, он получает какие-то навыки, опыт, это не значит, что он всю жизнь должен быть милиционером. Если его уволили из милиции, это не значит, что его жизнь остановилась. Он должен найти себя в социуме в другой сфере. Это нормально, так происходит. Если бы мы эти реформы затеяли и реализовали 10 лет назад, это социальное напряжение было бы меньше. Но если мы это сделаем еще через 10 лет, то вообще неизвестно, возможно ли это вообще в целом. сейчас добегает к 2015 рок наближается, 2015 год наближается. Кажут, что он будет очень сложным. Но чего вы особо ожидаете от него? Я абсолютный оптимист. Понимая, что год будет тяжелый, я верю, что, что приобретем... Мы уже во многом поменялись в сознании. Что такое 14 год? Это изменение сознания. У нас в стране сегодня есть класс людей, класс, паразитирующий класс, которые не хотят чтобы что-либо в этой стране менялось. Их устраивает действующая система, которая работает. Они наши главные оппоненты. Нельзя это реформировать. Это сложно, это невозможно, это все это, все это класс людей. Но параллельно с этим классом появилась другая категория людей с абсолютно светлым помыслом, которые, которые завтра придут и в государственные структуры, и в бизнес, и, и в образовательные процессы, и в науку. Которії повинні заложити фундамент нового, нового вектора України. От На я... цьому ставимо да. три крапки. Це да. тема наступної розмови в цій студії. <гум> Дякую, що прийшли до нас. Спасибо. А глядачам нагадаю, що це була програма Наголос. Сподіваюся, ці 20 хвилин ви провели з нами недарма. На все добре і хай вам щастить.